Девчонки, бонжорно, бонжорно, а tutti, добрый день всем. Наконец-то сегодня с утра был сильный ветер. Вот прямо до сейчас, вот полчаса назад перестал ветер. И все эти водоросли, которые среди ночи сверкают серебром, убежали куда-то. Они заполонили все это море 3 дня. Вообще невозможно было зайти. А теперь вот красота. Так что я довольна. Всем привет из Италии. От казашки Жасминки.